Народ, всем привет! Значит, сегодня начинаю снимать, скажем так, второй сезон. Значит, собираюсь я на работу. Сегодня 30 у нас декабря сегодня был заключительный диалог, такой, скажем, телефонный разговор с моим работодателем. И мне сказали, что 2 января мне будут высылать приглашение. Изначально я ничего не говорил, не просил. Сам работодатель, я общаюсь с женщиной, она сказала, что они хотят мне сразу делать зазволение. То есть воеводская, да? Я сказал, что это время займет. А вы сделаете мне сначала свячение, то есть, чтобы я приехал, начал у вас работать, и потом либо сразу подавайте, либо карту буту Она говорит, хорошо, все, значит, мы давай высылаем тебе. Попросила меня, чтобы я скинул скины всех документов, которые у меня есть. Значит, кто знает. Уже смотрел, вы знаете, да, что я сделал все документы. То есть, курс на перевозку, то есть, так называемый курс 95 значит, психологическая, медицина. Это все у меня есть. Дальше. <coughs> Скользко буду касаться таких тем. Значит, многие там писали видео скажем так такие комментарии что вот он там поехал лоханулся потом да я бы вот на его месте да я бы там э, ну скажем так в, в этой нашей жизни каждый грубо говоря старается занять какое-то свое место будете в этом где-то также стараться делать как я по-другому делать ну это ваше дело и как бы как это делать можете совета спрашивать у друзей там или у меня ну как бы я просто снимал видео что делал я и как я делал документы как я попал в польшу значит много там было комментариев я немного удалял немного там потому что у меня немножко один комментарий это такое дело знаете когда тебе пишут там да что ж ты так там типа ну это нормально но когда переходят на личности там с оскорблениями какими-то что такой, не такое, там чуть ли не лошара. Ну, лошара, не лошара, я не потерял ни копейки своих денег. Я сделал полностью пакет документов для работы по Европе, и я не вижу ну, как бы ничего такого, что я сделал не так. Но понятно, что хотелось, да, поехать от звонка до звонка проработать на хорошей машине может быть там остаться но вот так получилось то есть после работы я приехал домой в принципе вроде и хотел ехать но тут уже на месте чуть-чуть по-другому там подвязалось ну а потом уже когда даже уже звонили о работе ну и получается что у меня до конца визы оставалось там чуть больше месяца то есть смысл ехать сами понимаете можно было, но вот я решил, э, значит у меня виза была открыта первая, по которой я был с 15 января, и вот как бы я работаю, ищу, там посчитали, мне сказали, что 4 января уже могут мне открывать визу. Вот в принципе я начал искать работу. Работу я нашел за два дня. Если это можно сказать двумя днями, то есть в первый ну давайте так возьмем, наверное, двое суток, да? Значит, первая работа, о которой, ну, куда я закинул удочку, это мне посоветовал мой товарищ Георгий Ветров, есть такой. Он там работал на этой фирме, дал контакты, звони, пиши. Я написал, сразу же пришел ответ о том, что давайте скидывайте документы. Я скинул, сразу сказали, все нормально. И буквально, это было утром, и буквально после этого, как я скинул, я все-таки вот на OLX, еще там на какие-то сайты смотрел, братья <coughs> по-моему, п.л. еще там есть, то есть просто ввел, даже не буду называть сайт, это просто вводите там сайты там про влаштувания в Польше, и ну как бы все. Смотрел, читал, ничего сложного нет, кто не знает польского с Google переводчиком, пожалуйста, все в принципе понятно, везде фраза-то одинаковая, то есть надо документы, не надо, помогаем с документами, не помогаем. Как обычно, эта процедура ну, легкая, грубо говоря. И вот есть у меня резюме составил, и я отправляю на почту, и пошло, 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 пошло. Значит, то, что я отправлял, <coughs> скажем так, через дня 4-5, то есть водил один поляк, сказал, есть ли виза, говорю, визы у меня нет, я тоже писал. Он говорит, мне надо водитель, ну, от сейчас, типа, сразу, говорю, нет. Ну, все, извинился. Второй написал, значит, тоже предлагает работу, значит, работа, куда ездить, на каких автомобилях, и спросил меня, какую я хочу зарплату. Я ему написал, он ответа не дал. Есть, понятно, он хотел там, чтобы подешевле, наверное, было. И это я говорю о тех, куда я отсылал, да. Ну, значит, мне позвонили с одной фирмы. Я точно помню, что я туда ничего не отсылал. То есть не по имени бывает, знаете, вот как объявление, там бывает просто контактное лицо какое-то, то есть либо эта фирма сразу пишет, либо контактное лицо, но имени такого я никому не цел. Я помню там, грубо говоря. Позвонила женщина и сказала, мы увидели ваше объявление. Значит, я зарегистрировался на сайте тоже e-transport.pl, там есть, значит, можно искать работу, то есть дам працию и как бы я ищу я зарегистрировался и запомнил, что я как, что у меня есть, то есть там курс психологичный, медичный, опыт, и значит, тоже написал проживание Украина. Вот она позвонила и говорит, что мы как бы заинтересованы с вами сотрудничать. Вот. Я говорю, ну хорошо, объясните, там, расскажите о условиях Рассказала, поговорила, в принципе, все нормально, машины хорошие, то есть новые искания Евро 6, полуприцепы у них новые, фирма с 2010 года. Это так пока вкратце я расскажу, там будет видно. Просто сегодня, вот уже был окончательный по телефону нашли диалог, что все, они высылают. То есть, грубо говоря, ну еще нельзя сказать, что я там работаю, там еще не был. Ну, в принципе, уже все. Значит, по, по другой фирме, вот где мой товарищ мне советовал там что произошло значит я выслал документы мне выслали анкету я анкету заполнил но это все как-то так было знаете она говорит я вышлю анкету вышла, выслал на следующий день хотя говорит, сейчас вышли я выслал документы говорю, я высылал вам документы она а когда вы высылали документы ну короче какая-то не разбери а потом уже как ребята с этой фирмы уже на форуме там написали что оказывается эта девочка которая принимает на работу или она там менеджер по персоналу, она работает до Нового года. То есть вы же понимаете, да, грубо говоря, она там, да-да-да, вы шлите, а как оно и что оно? Ну, пока там отбой. Пока здесь. Значит, буду снимать уже видео, скажем так, наверное, по месту, когда уже приеду туда. Потом уже и выложу, наверное, это, или после того, как визу получу. Сейчас тоже, значит, поменялось, я не знаю, как в регионах, я читал за Киев, поменялось совсем по-другому, значит, надо становиться в очередь для получения визы. Я не хочу сейчас никого вводить в заблуждение, вдруг я где-то ошибаюсь, вот когда я это сделаю, я обязательно отсниму и потом вот по-новому все это дело расскажу, как оно все делается. Чуть-чуть они там поменяли более компьютеризировали скажем так уже самому нельзя выбирать дату то есть это компьютер вам выдают это чуть-чуть бред потому что ты даже примерно не знаешь вот или через месяц или на второй день можно стать в очередь но это такое дело <coughs> ну вот в принципе такие новости по мере поступления информации буду докидывать видео вот, как бы пока все, там будет видно. Всем спасибо, удачи.